А я не знаю. Понравилось купив в он... каналі. Я люблю цю марку. Мені подобається Виктор Ніціма, нравится Діана Дорожка. Нам як то пошила куртку, їй вже 5 років, вона взагалі не убиваєма. Це все не наші хлопці і все це ну, не, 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 не дизайнерські історії. Це звичайні бренди, які можна купити за кордоном. Наших дизайнерів я б вдягався, якщо б це було не так дорого. Дір смолін на драта. Ти у кого одіваєшся? Или... Ні, ну я іноді одівався. У нас є просто свій і дизайнер, і стиліст. Свій дизайнер. Є... З ним набагато простіше, бо він з нами дуже давно і розуміється. Він знає, що ми хочемо, і він знає, що потрібно нам. когда я узнал, что у Оли показ, я не мог не прийти, не дать поддержку. Это наш друг, и мы дружим. А, так она мне майку подарила с обезьяной. Он вот же это же такой дарунок. Да, конечно, конечно. Это этот, это, это подарок. Спасибо большое. Ну, я никогда не делал стриптиза, но для Украинин Фэшн. Юрий Шеварнадзе сейчас просто тут э, на Украинян Фэшн делает стриптиз, демонстрирует Алену Вачичкану. Но вот эта маечка с обезьяной, она для меня очень важна, потому что она мне очень понравилась. И Оля мне дала слово на Fashion VIC. Я говорит, завтра будет Майка, и завтра она у меня была. Коллекция Neon Shake ⁇ шейк, это весна-лето 2012 э, -го года. Девушки от э, Distress ⁇ это всегда очень женственные, э, самодостаточные, уверенные в себе. И данная коллекция ⁇ немного провокативные э, принты э, натуральных шелков. Э, Thank цветов поэтому макияж может быть максимально ярким или его отсутствие макияж насколько вы видите смоки айс волосы выравнивали все можно сказать немножко страсти и классики бежевое длинное платье можно сказать немного откровенное но очень даже Образ в летящем длинном платье мне очень нравится, с открытой спиной, очень, очень красивая. Я не раб моды, хотя за модой слежу. Я могу сказать только, мне нравится или не нравится. Но это мнение дилетанта, который к моде не имеет никакого отношения. Все Олины показы очень хорошо проходят, она все вещи делает с душой. О, знаю, чего не хватает. Бутиков за границей. Понимаете, дело в том, что если было больше за границей, то было бы нормально, потому что их бы больше знали. Чем Армани или Версачи, тоже Зили, Зи, Бриони, чем они лучше? Я не вижу. Им просто повезло, они как-то раскрутились в свое время, и все. Я очень верю украинских дизайнеров.